Привет, друзья! Сегодня я покажу вам свою коллекцию мини-фигурок LEGO МАЙНКРАФТ, но при этом расскажу о горячей новинке, которая выходит 1 апреля. Hulk Truck vs. Thanos. Это не шутка, а настоящий эпик. Готовы узнать больше? Тогда поехали! Пока я показываю вам своих крутых персонажей из Майнкрафт, давайте обсудим предстоящий набор LEGO. Hulk Truck vs. Thanos — это новый экшен-набор, который порадует всех фанатов Marvel. В нем будет огромный грузовик Халка и битва с самим Таносом. Давайте представим, как могла бы выглядеть эта схватка. Халк мчится на своем бронированном грузовике, круша все на своем пути. Вдруг перед ним появляется Танос, готовый нанести удар своим могучим мечом. Колеса вздымают пыль, выстреливают пушки, а в воздухе разносится грохот. Что же будет дальше? Халк выпрыгивает из кабины, сминая капот мощным ударом, и вступает в рукопашную схватку с Таносом. Кажется, этот бой станет легендарным. Грузовик Халка выглядит просто мощно, огромные колеса, пушки и броня. Но это еще не все. Внутри кабины можно разместить мини-фигурку Халка, а механизм стрельбы придает игровому процессу еще больше экшена. Танос тоже не отстает, у него есть свой транспорт, а еще он вооружен устрашающим мечом. Так что битва обещает быть жаркой. Этот набор точно станет хитом среди фанатов. Если вы уже собираете LEGO Marvel или хотите пополнить свою коллекцию чем-то особенным, то Hulk Truck vs. Thanos – отличный вариант. Это не просто набор, а настоящая сцена для ваших эпических сражений. Как по мне, это будет один из самых интересных наборов LEGO Marvel в этом году. Идея с грузовиком Халка – просто огонь. Огромные колеса, бронированный корпус, стреляющие элементы – все сделано, чтобы передать мощь и неукротимую силу зеленого гиганта. Жду выхода набора и с удовольствием добавлю его в свою коллекцию. А вам нравится, когда LEGO делает такие мощные транспортные средства для супергероев? Или вы больше любите классические сцены сражений? Напишите в комментариях. Как вам такой набор? Хотели бы его себе? Напишите в комментариях, кто победит в этой битве, Халк или Танос. Давайте обсудим. Не забудьте поставить лайк и подписаться, чтобы не пропустить новые видео. И самое главное, после выхода набора обязательно ждите новое видео. Я покажу, как его распаковываю, собираю и тестирую все крутые функции. Так что оставайтесь на связи, будет интересно. Спасибо за просмотр, до новых встреч. Пока!